Компания Lexus представила электрический кроссовер RZ450i, созданный на базе показанных ранее моделей Toyota BZ4X и Subaru Solterra. От соплатформенных автомобилей новинка отличается дизайном интерьера и экстерьера, более мощной силовой установкой, а также дорогим оборудованием. Анонсированный еще в прошлом году электрический кроссовер Lexus RZ450i наконец-то полностью рассекречен. Паркетник объявлен первым глобальным электрокаром марки. Но стоит отметить, что первенцем был Electrocross UX300i, созданный на основе бензиновой модели. Но RZ450i является первой электрической моделью Lexus, изначально не имеющей версии с двигателем внутреннего сгорания. Lexus RZ построен на платформе eTNGA с интегрированной в силовую структуру кузова батареей, передней подвеской Макферсон и двойными поперечными рычагами сзади. Причем RZ стал первым Lexus с амплитудозависимыми амортизаторами. Таким образом, новинка является ближайшим родственником моделей Toyota BZ4X и Subaru Solterra. Про них, кстати, на канале есть отдельное видео, посмотреть можно по подсказке в правом верхнем углу и в конце этого ролика. По сути, RZ450i является их премиум-версией. Lexus имеет такую же колесную базу в 2850 мм, а в сравнении с Toyota новинка получилась на 115 мм длиннее, на 35 мм шире и на 15 мм ниже. А если сравнить со знакомым нам кроссовером Lexus NX, то RZ на 14 см длиннее и на 3 см шире при схожей высоте. На выбор положены колеса диаметром 18 или 20 дюймов. Electrocross получил фирменные X-образные элементы в дизайне: L-образные росчерки ходовых огней в фарах, гигантское веретено вместо радиаторной решетки, сделанные в виде единой плашки задние фонари, а также крышу с неспадающей линией, которая придает автомобилю купеобразный силуэт. В салоне Electrocross находится сенсорный дисплей информационно-развлекательного комплекса диагональю 14 дюймов. Lexus RZ имеет виртуальные приборы и проекционный экран, но при этом сохранены аппаратные кнопки на руле и вращающиеся рукоятки климат-контроля. Среди опций есть экран в салонном зеркале заднего вида. На него передается изображение с верхней камеры заднего вида. И электрохромная панорамная крыша. Она не имеет привычной шторки и затемняется нажатием кнопки. Также в качестве опции для электромобиля предложат необычный штурвал со срезанным верхним и нижним сегментом, напоминающий Y-образный руль, появившийся на электрокарах Tesla. У всех Lexus'ов не будет механической связи между рулем и колесами. Управление осуществляется по проводам при помощи компактных электромоторов и датчиков. Механизм без вала позволяет установить любое передаточное отношение, а кроссоверы с штурвалом в самом остром режиме от упора до упора будут делать менее полуоборота, всего 150 градусов. RZ имеет электрозамки дверей, как у последнего Lexus NX. Для отпирания изнутри достаточно нажать рукоятку. Но у автомобиля сохранилась возможность аварийного механического открытия. Для этого рукоятку нужно привычно тянуть на себя. Электроника может принудительно заблокировать замок, если зафиксирует опасность при попытке открыть дверь. Также в списке оборудования значится адаптивный круиз-контроль и комплекс систем безопасности Lexus Safety System Plus. Если Toyota BZ4X положен либо один 204-сильный электромотор, либо пара 109-сильных, то для RZ спереди устанавливается электродвигатель, развивающий 204 лошадиные силы, а на задней оси стоит 109-сильный агрегат. Пиковая отдача системы составляет 313 лошадиных сил и 435 ньютон-метров. Электросистема работает с напряжением в 355 вольт. С места до сотни электрокар разгоняется за 5,6 секунды, а максимальная скорость ограничена на отметке в 160 км в час. Емкость блока аккумуляторов те же 71,4 кВт-часа, а ожидаемый пробег на одной зарядке составляет 450 км. А если считать по циклу WLTP, то это около 400 км. Заявленная система Direct4, которая постоянно перераспределяет тягу между колесами, основываясь на данных с комплекса датчиков. В Lexus подчеркивают, что это обеспечивает оптимальное ускорение и управляемость. При трогании с места или разгоне используется полный привод с соотношением тяги 40/60 или 60/40. При прохождении поворотов учитывается скорость автомобиля и угол рулевого колеса. Таким образом исключается недостаточная поворачиваемость или занос задней оси. Прием заказов на кроссоверы Lexus RZ уже открыт в Японии, Европе и США, но цены не названы. Если же ориентироваться на родственную Toyota BZ4X, то в США она стоит от $43 200 до $50 000.
Старт продаж запланирован на конец нынешнего года. В России электрокар вряд ли появится, в том числе и потому, что Япония ввела запрет на поставки в страну всех моделей этой марки. Какой из родственных электрокроссоверов вам нравится больше? Toyota BZ4X, Lexus RZ или Subaru Solterra? Поделитесь своим мнением в комментариях. Друзья, напомню, что на случай блокировки я оставляю в описании ссылку на свой Яндекс.Дзен, Рутюб, Контакт и Телеграм. Туда я дублирую контент и добавляю другие автоновости. Переходите, подписывайтесь, чтобы не теряться, не пропускать новые видео и быть в курсе последних событий автоиндустрии.